Это кто меня встречает? Красота Грация. Красота Грация. Черепашка Грация. Холодно или нет? Расскажи и всем. Поблагодари человека инкогнито. Кто-то выслал мне в помощь. Я не люблю слово донат. Я люблю просто допомогу. Даже так. Не помощь, а допомогу. Не по-английски, тем более не по-русски, но по-катапски. А по-украински, скажем, допомогу прислала мне. Дякую. Инкогнито, тем больше, чем инкогнито. Без имени. Так. Гадыль, опа. Тут у тебя... Это ты будешь есть, я не знаю, как это все остается, я тебе насыплю кошачьего корма. Может, у тебя зубы, наверное, не гожи, такое есть. Может, это тесто... Малой, а тебе корма насыплю. Так, только одна черепашка в наличии, на, ешь вот это вот, кушай, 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 давай, давай, чтобы при мне, съешь еще насыплю. Пока, пока черепашка есть, двух словах расскажу про наш поход к врачу с, с этим, с Джорданом. Короче, врач сразу предложил его усыпить. Он говорит, он не жилец. Померили температуру 35,8. С такой температурой не живут. Вот, я отказался усыплять. Он сказал, ты уже принесешь домой, он уже не, не доживет. Он, но он дожил, пока я пришел домой, положил его в травычку на солнышко. Кочки там облизывают его бедненького. Но, ну, в общем, Джордан не жилец. Я думаю, что я звонил только что Палу, что сказал, что он живой, пока в траве там переполз тень, кстати, тень переполз. Ну, в общем, 35,8 температуры. Ну, в общем, положу его на грелки. Вернее, всех на грелке положу, потому что, потому что они клубятся там. Отдельно его уже не надо отдельно. после будет, будет все вместе. Ну, шансов нет, наверное, или мало шансов, почти нулевые. Но, ну, в общем, что богдаство и будет. И у, у этой самой, у Люси, четвертый, из пяти четвертый сегодня умер. И пятый уже никакой. Короче, Люси Хилят мол, не кормит Люся первый, первый кандидат на стерилизацию. Если хотя он умирает, пятый, последний тот вот, а он уже был такой прохладный, скажем так, но ну, живой, но ну, ну, холодненький, то сразу с завтра я звоню в, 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 это самое, в клинику, там, где бесплатно по акции, там, где программа. И буду договариваться, чтобы Люси первый стерилизовали, потом мэри и так, и так дальше, и так дальше, и так дальше. Хватит меня, хватит. У меня уже лопата красная закапывать котят.